подустали, ну давайте еще чуть-чуть поработаем, да? Я немножко хотела добавить своего личного, тут записала, пока девочки выступала. По поводу того, что Катя говорила про внешний вид. 100% результат. Вот рекомендую, не бойтесь наряжаться, одеваться, выступать, эпатировать, что хотите. Я теперь всегда, когда у меня есть возможность где-то провести шопинг, первое, что я ищу, а у вас что-то этническое есть? Боже, ты что, оденешь это? Легко. Более того, я даже это уже одеваю вне выставок, поэтому не бойтесь эпатировать и все. Тем более, что я знаю такое, что спустя какое-то время вы же сами ко мне подходите, и у меня были несколько таких случаев, не будем показывать пальцем, который говорит, вот там 10 раз уже на тебя посмотрела, дай померить. Ну на, померь. Вот когда ты в этом ходила, я говорю, ну а что ж ты не просветила, там, я уже это ношу 3 года там. Вот я так стеснялась, не стесняйтесь, ну покуражьтесь, мы же девочки. Вот это я хотела сказать. Ну и улыбайтесь, конечно, обязательно. То, что Катя говорит, всегда приветливо, потому что по поводу улыбок и по поводу общения с людьми, оно бывает разным. Оно бывает действительно очень эмоциональным, позитивным, бывает, конечно же, негативным. Если кто не знает, у меня есть такое увлечение, или как расслабление. Вот меня мало что расслабляет. Я вяжу варежки. Варежки вяжу обязательно цветные, пестрые, с жаккардовым узором. Обязательно у меня изнутри все должно быть переплетено, чтобы не было никаких протяжек. Это мое удовольствие. Мои варежки я вяжу, одну варежку вяжу 10 часов. Это вам так подготовительный материал. Пару, соответственно, да, вот. В прошлом году у меня такая появилась возможность, я вышла на ладью со своими варежками. Один день поток людей был вот, ну не то что мимо, давайте так, приходили. Да, все по 100 рублей, все по 100 рублей. И вот ко мне подходят, значит, там, один подошел, второй, третий, и все. Вы сумасшедшие? Мои варежки стоят 1500 рублей. Я решила, ну ладно, за 1500 я доставлю себе вот такое удовольствие. Оно не стоит 1500. Ну, думаю, ладно, за 1500 продам. Потому что это у меня такое, говорю, увлечение. Они у меня копятся. Я дарю подарки, но тем не менее. Вы сумасшедшие? Кто-то подходил, вы больная? Кто-то говорил. Но для работы это мало, но для контингента много. Кто-то пришел и сказал, что, вернее, мы уже уходили с выставки с Таней, Таня на стенде работала, и вдруг мы увидели варежки, говорю, слушай, пойдем хоть спрошу, сколько сейчас варежки-то эти стоят, ну, которые продают другие. 400 рублей. Вот там за 1500, а мы не жадные. То есть было такое, то есть негатив тоже есть. Но я хочу сказать, я продала больше половины, Лена свидетель. Но есть такие, то есть по поводу негатива. Негативная реклама. Самое лучшее, это закон. Вот вы смеетесь, это правда. То есть это совершенно честно. Не бойтесь, если вас кто-то там ругает, кто-то там над вами смеется, еще что-то. Завтра у вас будет в 2 раза выше. Вот честное слово, вот это я хотела сказать. По поводу ценообразования был вопрос. Не далее, как вчера вечером, мы решили, что мы планируем провести, еще не проведем, только планируем, готовим подготовительную эту почву. У нас есть, опять-таки, как это сказать, база, информационная база людей-практиков, которые знают слово ценообразование не с точки теории, да, там, сколько вы вложили в это, а с точки зрения практики и с точки зрения законов ценообразования. И по этому поводу, скорее всего, это, конечно, будет не бесплатно.
Но, тем не менее, следите за новостями, мы это планируем. И даже я не могу вам сказать, это в декабре, в январе, еще пока. Пока есть только идея, что это случится. Потому что есть спикеры, которые готовы этим делиться. Вот. Работа над ошибками, то, что Катя сказала. Мы поработали над ошибками по окончании выставки «Формулы рукоделия». Работать над ошибками надо сразу, буквально в первых 3 дня. Уже на 5-й день вы ничего не помните. Я уже на 5-й день ничего не помнила, что там было не так, что это. У нас есть список с Машей, мы его составили, что надо сделать на следующую выставку, что учесть. И я уже не могу дополнять этот список, потому что все про выставку уже забыла. И еще, опять-таки, лично от себя. Я практически не валяю только для своей семьи, только тапочки. Все, дальше нет. Но я это с удовольствием ношу. Нет, я не к этому. Я к тому, что, девочки, делайте, и я не вижу. То есть я собираюсь... Хорошо, что есть выставка «Формула рукоделия». Собираясь на выставку «Новая жизнь традиций», которая сейчас в конце октября произойдет, вы извините, пожалуйста, конечно, за такое выражение, тут еще, правда, мужчина есть, нечего одеть. Я не могу одеть какое-то платье сшитое, даже если оно супер этническое, я вызову в нем какой-то интерес. Я еду на войлочную выставку. А где? Я не могу это... Подождите, я, конечно, уже и в хорошем смысле испорченный потребитель. Я не могу в интернете выбирать работу. Я могу ее увидеть, померить и сказать, да, я хочу. Где это увижу? Вы все сидите в интернете, а мне что делать? Мне повезло, была выставка «Формула рукоделия», я это нашла. А дальше? Делайте. Делайте, выходите на выставки, где я вас увижу, где я вас увижу. Я, конечно же, знаю, что когда мне нужны подарки, я звоню этому. Ну, когда мне такой подарок, я звоню одному. Когда мне такой, я звоню другому, а для себя. А мне... Это было отвлечение. Итак, осталось всего 2 номера. Сейчас выступает Марина Храпова. Вы все ее знаете. Это дружная на протяжении многих лет команда, как Юля сказала, конкурентов, да? Команда девочек, которые работают в одном направлении, в одной тематике, и у них очень большой опыт участия в выставках, и вот они готовы с вами поделиться, но сегодня, может, только Марина, я думаю, это не испортит ее выступление, что девчонок рядом нет. Марина, твой выход. Мы к выставке готовимся, вот наша 4, которая объединилась уже в течение 5 лет, мы ходим и посещаем, наверное, уже 5 или 6 лет подряд выставки. Объединились в одном направлении, все мы валяем тапочки. Вот, полюбили мы эту стезю, и по ней как бы идем. Но это не значит, что мы только остановились и не развиваемся дальше. К самому мероприятию мы, конечно, готовимся заранее. Вот, допустим, октябрьскую выставку мы оплатили в апреле. Почему мы так сделали? Ну, наверное, понятно, что прежде всего мы выбираем то, что хотим мы увидеть, и где хотим сами присутствовать. И второе, это, наверное, финансовая сторона вопроса. Вот об этом не сказали, что когда вы заранее бронируете свою площадь, то вы еще и получаете скидки. Плюсик. Далее, конечно, мы начинаем прорабатывать свой ассортимент, продумывать. Ну, первый месяц после прооплаты почему-то мы все как-то отдыхаем, а потом начинаем усиленно работать и стараться наполнить наш стенд. Так получилось, что наш стенд, мы просчитали, вмещает, вот в метр квадратный вмещается 15 пар тапок. Вот почему-то мы так решили, что нам это удобно в просчете, поэтому как-то первый раз мы приобрели 2 метра квадратных, оказалось маловато. Далее стали развиваться в объеме площадей, то есть я имею в виду, что ли, расширяться стали. Приобрели 3 метра, хорошо. В этом году 4. Вот так. Вот так. Почему? Потому что мы почувствовали воздух, мы почувствовали возможность общения с клиентами не так, чтобы вот боком-боком и куда-то отошли. Очень удобно всем. Приходят клиенты, вот вам стульчик, вот вам коврик, померили, присели, расположились удобно. Но в этом году-то еще нам пришлось поучаствовать вот в этом нашем образе жизни.
То есть 2 стенда, и, в общем-то, там тоже был плюсик, мы сдвигали свои торговые оборудования в сторону. То есть, вот видите, опять сыграл какую-то положительную роль 2-й стенд. Подготовка к выставке, уже все рассказали, что дело такое серьезное, достаточно надо продумывать все свои этапы к ней. И одним из них, наверное, я уделю внимание, одному из них я уделю, наверное, внимание. Мы точно так же, как и все, готовим предпечатную продукцию, визиточки, наши флайеры, они обязательно должны присутствовать. Если есть возможность у вас создать свой буклетик с работами, очень неплохо, советую. Знаете почему? Мы же все увлекающиеся личности, нам порой очень хочется попробовать не только одно направление, вот, допустим, как наши тапочки, да? Мы там и начинаем пробовать себя в других направлениях, шапочки, варежки и тому подобное, аксессуары в качестве сумок, шарфиков. Соответственно, наш стенд хочется заполнить так, чтобы, в общем-то, он еще и презентабельно выглядел. Вот мы об этом тоже заранее думаем. И, соответственно, мы под это дело покупаем оборудование. То есть мы его купили уже разово когда-то, и сейчас мы понимаем, что нам чего-то уже не хватает, так как мы стали двигаться в других направлениях, постепенно докупаем. Наверное, вот скажу, что вот про зеркало, у нас такой был случай, когда мы купили в первый раз и вышли на выставку с тапками, думали, зачем нам зеркало, да? А когда появились аксессуары, то зеркало получилось, что его надо просто увеличить в размерах. Просто смотреть в окошко неудобно. Значит, до торса должно быть изображение. Человек должен себя увидеть в отражении. Также мы готовим, как все, кто выходит на выставку, мы также готовим упаковочные пакетики. В форме подарочных пакетиков покупаем. Либо это должны быть какие-то сумочки, маечки, ну, презентабельного вида, не как вот авоськи нам в магазинах порой предлагают. Я советую не забыть, наверное, еще о том, что будет способствовать продаже ваших изделий, это снабдить ваши изделия ценниками и бирочками по уходу за ними. Потому что вот до сих пор, я говорю, 5 сезонов мы выходим, и все равно возникает вопрос, а что, это стирать можно? Да, конечно. Шерстяные изделия, вы же за ними как-то ухаживаете, если вы покупаете в магазине, а почему за нашими нельзя ухаживать? Ну, вопрос возникает, и он действительно повторяется из раза в раз. Что еще бы я, наверное, хотела сказать? Ну, про тапки я сказала, да, что у нас 15 пар, из этого мы исходим в качестве размеров и метража стенда. Ну, на стенде, когда мы размещаем свои изделия, мы стараемся их сгруппировать так, чтобы они как-то зонированно смотрелись, и чтобы не было одной большой толчьи, напоминающей барахолку отчасти. Потому что такие случаи, я помню, в том году были на выставке, когда одной даме сделали замечание, что она, видите, здесь устраивает барахолку. Было такое. Можете это вырезать. Ну, не хочется, чтобы была какая-то зашоренность, поэтому мы стараемся зонировать какими блоками. Вот, допустим, центральная часть посвящена нашим тапочкам. Дальше там сумочки, допустим, шарфики и так далее. Ну, чтобы эстетично это все выглядело. Что хочу сказать по поводу выхода на стенд. Наверное, все-таки 2 человека – это очень неплохо. Потому что бывают моменты, когда ну, хочется отлучиться, элементарно просто отдохнуть, выпить кофейку. Наплыв народу, разговоров много, и, в общем-то, устаешь порой. Действительно, 4 дня, они выматывающие. Даже есть что посмотреть. Да. На формуле там вообще очень интересно. Очень интересно, потому что действительно формула такая, она творческая, атмосфера у нее очень приятная, и хочется порой убежать и тот же бисер себе купить, который у тебя не хватает в твоей кошелке. Ну, о том, что, конечно, выглядеть эстетично самому надо, согласно своему стенду, наверное, об этом говорить нет смысла. Действительно, улыбка на лице и приятное взаимодействие тогда с клиентом складывается. Что касается самих продаж, вот мы с девчонками такую статистику провели. Сколько, допустим, вот иногда задают вопросы, есть ли смысл выходить? Да есть смысл выходить. Какие там вот конкретные вопросы? Сколько вы получили, какую прибыль вы получили? 30-40% мы посчитали. От общего количества изготовленных работ. Причем эти работы не в единичном экземпляре, как девочки говорили, их может быть 15 пар тапочек, 10 там, допустим, шляпочек, 15 шарфиков. Вот объем-то должен быть, чтобы хотя бы половина, хотя бы часть ваших затрат оправдалась. Ну и, конечно, я просто подытожу, наверное, Катины слова. Ходить на выставки надо. Прежде всего, вот лично я домохозяйка. Для меня это тоже праздник. Я в этот день стараюсь себя как-то привести в нормальный вид, вспомнить о том, что я женщина, наконец-то, а не домохозяйка.
Вот. Потом, конечно, финансовая сторона этих выставок, она, конечно, тоже актуальна и для моей семьи, наверное, как и для большинства сейчас. И что еще хочу сказать? И потом мы хотим все-таки, чтобы наши изделия, чтобы наш войлок больше массы проникал, чтобы люди о нас узнали, что мы умеем валять, что эти вещи носибельны, что не только валенки существуют в нашем мире российском, но еще очень уникальные, красивые вещи наших мастеров. Все, я подытожу. Вопросы, если есть, я на конкретный могу ответить. Как сказалось на продажах то, что с вами рядом стоял мужчина, который... Вот так, Сказалось. например, Сказалось. Мы вначале огорчились, а потом думали, а чем мы огорчаемся? Ну, подходили к нему, конечно, часто убегали от нас. Да, кто не знает. Какой девочки? Ну что, рядом с вами встал мужчина. С нами, да, напротив нас оказался мужчина из Костромы, у которого валеное изделие в таком сером цвете, вышито ужасными нитками по краям. Это артель у него, да, Марк? Да, похоже, артель какая-то. Причем он тут же сидел на стенде, набивал рисунки эти ужасные. Подходила и спрашивала, извините, да? Угу. Я у него спросила, и он сказал, что не хотим, ему там даже помогают дети в оформлении вот этих вот изделий. Даже Ну, и ценник там был. Ценник, да, ниже нашего гораздо. Но я хочу сказать, что у нас уже сложился круг покупателей, которые к нам приходят. И вы знаете, очень приятно, когда подходит, говорит, ой, мы вас нашли, наконец-то ваши тапочки, вот я износился, я хочу еще повторить этот. Дальше, еще по поводу визиток. Правильно. И что он вам не испортил? То есть, Ну, подпортила ситуацию, но не такой степени, чтобы мы все огорчились. Во-первых, в этот раз выставка настолько была шикарная, она вот какая-то была настолько вот, я бы не сказала камерная, наверное, но настолько душевная была, что мы даже на это внимание не обратили. На мою потерю у меня вот в последний день, например, варежки унесли со стенда, кто-то погреться решил. Первый раз, кстати, первый раз за все время. То есть вот такой эпизод тоже был, ну, неприятный, но и бог с ним. Ладно, пусть ходит, радуется. По поводу визиток. Вы знаете, вот отрабатывают они, и очень здорово отрабатывают. Но когда вы пишете, кто вы, что вы, и все-таки сообщайте, чем вы занимаетесь. Потому что действительно такая практика есть. Набирает кучу, уходит, забывает, кто это. Поэтому лучше, чтобы было сообщено, кто вы. Ну вот, наверное, все.